Каждую ночь в дверь моей квартиры раздается 3 громких удара. Сколько я не подходил к двери, я никого не видел и никто не отзывался. Не выдержав этих шутников, я повесил камеру в подъезде и ждал утра, чтобы просмотреть запись. Той же ночью я снова услышал 3 громких удара, но даже не собирался вставать. Утром, просмотрев запись, я никого не увидел в подъезде. Я уже начал придумывать различные теории этому случаю, но подойдя к входной двери, я увидел вмятину на ней с внутренней стороны квартиры. Все это время стучали по двери из моей же квартиры. Но какого черта, если я живу один?